Президент Украины Владимир Зеленский впервые прокомментировал арест Мадура американцами. Украинский лидер намекнул, что США могли бы решить проблему и с некоторыми другими диктаторами так же, как решили проблему с Николасом Мадуро в Венесуэле. Соответствующее заявление украинский лидер сделал во время общения с журналистами. Ну, как тут отреагировать? Ну, как тут отреагировать? Ну, что я могу сказать? Если можно так с диктаторами, вот так, то Соединенные Штаты Америки знают, что им делать дальше. Президент США Дональд Трамп во время пресс-конференции по итогам операции по задержанию Николаса Мадура в Венесуэле заявил, что недоволен контактами с главой Кремля Владимиром Путиным. Я недоволен Путиным. Он убивает слишком много людей. Я думал, что самый легкий конфликт ⁇ это войны России и Украины. Я не смог пока их примирить. В то же время мировые СМИ опубликовали видео, снятое в следственном изоляторе в Бруклине в тот самый момент, когда туда доставили диктатора Венесуэлы Николаса Мадура. Как видно в ролике, диктатора в наручниках ведут под руки двое правоохранителей. Он приветствует присутствующих в изоляторе и говорит им: «Добрый вечер, добрый вечер, счастливого Нового года». Ранее сообщалось, что самолет, на борту которого находились захваченный венесуэльский диктатор, его жена Силия Флорес, прибыл на базу Национальной гвардии Стюарт в Нью-Йорке. Обязанности президента Венесуэлы после ареста Мадура временно будет исполнять вице-президент Делси Родригес, пишет Reuters со ссылкой на постановление Верховного суда страны. В России Z-блогеры выразили восхищение тем, как США провели операцию по захвату диктатора в Венесуэле. Редактор Russia Today Маргарита Симонян написала «Завидовать будем, товарищ Берия». Блогер Анатолий Шарий прокомментировал новость о захвате Мадура словами. Круто, что сказать. Трамп показал две вещи. Как бить по центрам принятия решений. Как должны работать спецслужбы. Писатель-пропагандист Захар Прилепин задался вопросом, не должна ли Россия защищать Венесуэлу. Официальная реакция Москвы на арест Николаса Мадура была сдержанной. Мид страны агрессора после полудня назвал... Нападение США на Венесуэлу актом вооруженной агрессии выразил глубокую озабоченность и осуждение. МИД России присоединился к требованиям срочно провести заседание Совета Безопасности ООН. Примечательно, что сам российский диктатор Владимир Путин не сказал ни слова в защиту Николаса Мадуро, несмотря на дружественные отношения между странами. Виталий Шапран, член Украинского общества финансовых аналитиков, член Совета НБУ 2019-2021 года, присоединяется к нашему эфиру и вас приветствую. Здравствуйте. Виталий, давайте поговорим о том, как санкции медленно, но уверенно делают свое дело. И в частности в сюжете речь шла о том, что Путину становится невыгодно продавать, то есть, нет, понятно, что выгодно, но нет у тех доходов от черного золота, на которые можно было бы рассчитывать раньше. Как вы считаете, эта тенденция? Можно ее было бы усилить, либо, как говорят аналитики, что нужно просто не мешать, пускай этот шар катится своим, своим ходом и рано или поздно он приведет к нужному результату. Как вы оцениваете скорость этого шара и силу этого шара санкций? Ну, знаете, при президенте Байдене было очень популярно, что вот не надо использовать все инструменты там, потому что вырастут цены на нефть, Россия там занимает процентов 5-7 мирового рынка и... Ну, вот видим сейчас три стороны, это Украина, Европейский Союз и Соединенные Штаты объединили усилия возле этого инструмента, да, ну, вот, инструмента давления на российскую нефть, и каждый внес свой вклад, Украина активно, видите, так сказать, воспитывает российский танкерный флот, Делает это очень благородно, вот, потому что последние вот эти корабли, которые были подбиты, они были пустыми, то есть природа не понесла существенного урона. Вот. Плюс продолжаются удары по НПЗ, это тоже часть стратегии, плюс есть удары по нефтяной инфраструктуре. Я напомню, новороссийский, Каспийский трубопроводный консорциум, который якобы поставляет нефть из Казахстана в Европу, ну, скажем так, не совсем это так, да, там есть элементы нефтяного слопа, тем не менее он выходил из строя не один раз уже, да. Вот. Евросоюз давит санкциями. Одни из самых эффективных санкций, я считаю, были 18-19 пакет, там, где были санкции против топлива, произведенного из российского сырья, в том числе под нее попали индийские компании. Вот. Ну и, конечно, американцы здесь выступают такими заводилами, да, потому что их торговая война с Индией развязанная, Обязательство Индии отчитываться перед американцами о источниках сырья. Вот, хотя там есть некие элементы запаздывания, да, ну и вот последние новости в Венесуэле, потому что это самая большая страна в Латинской Америки с самыми большими нефтяными запасами. У этой страны нефтяные запасы больше, чем у Ирака сейчас. И, конечно, смена вот там этого преступного режима. Мадура, оно просто приведет к тому, что на рынок пойдет действительно дешевая нефть, и россияне уже не смогут указывать в Венесуэле, кому эту нефть продавать. Вот. В принципе, скорее всего, часть, существенную часть этой нефти получит Индия, вот, и российская нефть из Индии будет вытеснена. А продавать, кроме Индии, Э, ну, скажем так, Китая больше некому, да, и, ну, еще Турция немного покупает, но, скажем так, обнуление спроса на российскую нефть со стороны Индии приведет к тому, что в России э, цены упадут еще больше, чем сейчас. По последней информации самих, опять же, российских СМИ, потому что рынок не очень прозрачный, да, в конце декабря российская нефть продавалась в российских портах по цене от 34 до 36 долларов за баррель, что в принципе указывает, что за декабрь дисконт вырос еще на 6 долларов. То есть это ну, по отношению к бренду, если считать, или VTI, вот, то в принципе это мы сегодня имеем один из максимальных дисконтов за всю историю войны между брендом и Уралс российской. Давайте обсудим вот это еще есть... момент. Да, ага. да, да. И это есть показательным просто, ну, потому что, понимаете, рынок же не обманешь. Если дисконт максимизирован, это означает, что вот эти три составляющие сработали, и рынок э, показывает э, своим ценовым движением, что э, и санкции, и торговая война, и удары по МПЗ, и по трубопроводам, они работают и работают хорошо против России. Вот хотела с вами обсудить. Это вот момент остаться с носом, но в украинской версии НИС Сербия анонсировали возобновление нефтепереработки на предприятии под санкционной компанией НИС. Об этом заявил президент Сербии Александр Вучич во время общения с прессой в Белграде. Вот а, нефтепереработка начнется в середине января, когда компания получит временное освобождение от санкций США и лицензию. Как вы считаете, такие вот эпизоды, которые озвучивает Вучич, это м -м, похоже на домашнее задание от Кремля, либо же это попытка расшатать общество. То есть, каким ну, то есть как, вы можете вообще оценить эту ситуацию с Нисом, вот то, что вот Вучич придумал, и насколько оно может помочь Путину и его режиму в нефти, в этой всей истории как-то выкарабкаться из-под может быть, начать открывать себе новые рынки. То есть какие-то вообще развития событий у него появятся, либо же этот эпизод, который Вучич делает, это всего лишь такая вот, вот зарисовка на фоне общих попыток показать, что Путин не такой же диктатор? Я думаю, что такие, такого рода заявления связаны с тем, что все-таки Евросоюз никак не сможет надавить на Сербию вот, в данной ситуации. И как раз сербы хотят продать этот низ венгерской компании МОЛ. Вот, ну, кто бы сомневался, да, и вот на этой почве они просят отсрочки со стороны США, чтобы санкции были отсрочены еще на какое-то время. Вот. Скорее, я думаю, что такую отсрочку они получат, потому что в администрации Трампа есть как бы, такая тактика, что какие-то мелкие послабления они дают. Вот, э, по российскому вектору, да, но крупные послабление они не, не, не дают. Это видно по максимизации дисконта в декабре вот, существенной. И, ну, возможно, это правильно, потому что, скажем так, поступление российской нефти в Европу, оно каким-то образом собьет цены на дизельное топливо, на мазут, то есть, ну, на, в принципе, на важные продукты для, российского, для европейского рынка. Вот, да, конечно, это принесет какую-то небольшую выручку России, но дело в том, что, понимаете, кардинально ну для ничего не поменяет. И э, скажем так, даже если по каким-то политическим мотивам Соединенные Штаты пойдут на встречу Венгрии и Сербии в этом вопросе, то ни Газпром, ни... Роснефть, и Лукойл не получат ничего существенного от этой сделки. А вот более интересно складывается, ситуация в Болгарии, где пытались остановить передачу управления заводов Лукойл болгарскому государству, но не получилось, и завод был передан. Это получается, понимаете, лучше, чем национализация, потому что завод не забрали, он по-прежнему собственности Лукойла, но им управляет болгарская налоговое ведомство, и, э, по сути дела, э, скажем так, нет претензий, нет э, поводов для иска в суд. И вот этот опыт болгарский, я бы хотел, чтобы э, он был перенесен в общем на все подсанкционные активы, которые находятся в Европейском Союзе. Возможно, Украине даже стоит попробовать лоббировать, э, ну или предложить, скажем, мягче, да, э, принятие в ЕС закона, который бы обязывал все правительства как стран ЕС перебирать управление над подсанкционными именно российскими активами промышленными, потому что это важно для них, и э, завод остается работать более-менее, да, и сети АЗС там в Финляндии также там, ну, как бы э, определенным образом обеспечивают топливом, да, то, чтобы не было сильного удара по э, европейскому рынку, но в то же время э, Россияне лишались возможности управлять этими активами, и у них появлялся еще один мотив ⁇ стать в очередь к своему диктатору Путину и напомнить, что войну надо заканчивать и ходить границами 1991 года. Украина ввела новые санкции против Российской Федерации. Указ подписал президент Украины Владимир Зеленский. Так вот, есть черный список, в который попали 95 физических и 70 юридических лиц, связанных с военно-промышленным комплексом Российской Федерации. Среди них предприятия и их руководители, производящие и поставляющие продукцию в сферах связи, радиоэлектронной борьбы и микроэлектроники для российской армии и силовых структур, а также промышленная компания, химическая, добывающая, металлургической отраслей и топливно-энергетического комплекса Российской Федерации. Так вот, в офисе президента отмечают, что новые станции должны усложнить обслуживание российской военной машины и ограничить возможности Москвы в производстве вооружений и, собственно, техники для войны против Украины. Как вы считаете, насколько может быть эффективным этот список и каким образом эти санкции должны санкции Украины должны быть поддержаны странами Европы для того, чтобы они были еще эффективнее? Насколько работает эта схема? Ну, список хороший и эффективный, потому что он составлялся на основе исполнительных гособоронзаказов России, то есть как бы они не прятали эту информацию, вы понимаете, что украинская разведка, разведки наших партнеров, они все равно найдут эту информацию и как видим ее нашли да, и теперь оформили в форме санкционного списка. Вот. Что касается вот европейских да, коллег, то я думаю, что европейские, американские, ну, в принципе, все страны G7, да, насколько я понимаю, синхронизируют санкции между собой. Это была инициатива Украины сначала с Европейским Союзом, а сейчас я просто смотрю по санкционным спискам Великобритании, Канады. Очень часто сначала лица появляются в санкционных списках Украины, а потом оказываются и в тех странах. Поэтому ну, было бы два пути. С одной стороны, можно было бы, чтобы наша разведка поделилась с их разведкой, да, и санкции велись одновременно, но это, мне кажется, было бы дольше да, ждать э, такой, такого типа синхронизации. Когда же Украина публично объявляет, что вот есть у нас список людей, которые действительно задействованы в производстве вооружений тем или иным способом, то э, следом в течение одного-двух месяцев мы ждем, как этот список расширяется не только со стороны Украины, а на, на, например, на весь Евросоюз да, или там, на Соединенные Штаты частично. Но, то есть такая практика, я считаю, позитивна и ну, она придает особый смысл украинским санкциям. Ну, еще хотелось бы сказать о так сказать, в плачевном комплексе состояния самого военно-промышленного комплекса Российской Федерации, потому что мы видим, что там есть сейчас и задержки по заработной плате, и, и ряд компаний сейчас стали убыточными, там было несколько банкротств, вот, в том числе мы видим снижение промышленного производства по бронетанковой технике, да, там, ну, скажем так, сектор находится в загоне, с него уже выса начали высасывать финансовые ресурсы, и буквально там только 2-3 отрасли еще держатся на плаву, остальные все уже находятся в плачевном состоянии. В принципе, это видно и по плохому финансовому состоянию их оборонного промсвязь банка, ну, вот, потому что он э, фактически убыточен, ему дополняют капитал постоянно, э, доливают. И вот убыточность банка показывает, что вот эти льготные кредиты для российского ВПК, они, конечно, дают о себе знать, и э, как бы Путин не старался финансировать росте с помощью льготного кредитования, то есть это может могло помочь ему какой-то маленький период, там полгода, год. Когда же прошло больше времени, то российский ВПК он не выдерживает испытания временем и работы в таком вот интенсивном режиме. Это он не предназначен для выдерживания таких длительных финансовых нагрузок. Да, поэтому вопрос, кому на Руси жить хорошо, уже риторический. Виталий Шапран, спасибо вам большое. Виталий Шапран, член Украинского общества финансовых аналитиков, член Совета НБУ. 2019-2021 годов был с вами в прямом эфире канала Фрид.